Девушки, здравствуйте. Рад всех приветствовать. Всем привет из Вроцлава, Польша. Снова на связи пан Роман и карты Таро. Должен извиниться перед всеми, кто ждет сегодняшний прямой эфир. К сожалению, сегодня я не смогу быть с вами на трансляции в прямом эфире, однако я записал для вас видео, о котором вы давно просили. Это расклад, в котором вы сами можете выбрать себе карту и просмотреть определенное отношение, поведение своего мужчины по отношению к вам. Тема женская, достаточно узкая, скажем так, поэтому это видео будет, скажем так, только для женщин. 18+ строго. Для тех, кто впервые смотрит это видео, впервые у меня на канале, сообщу, что ежедневные прямые эфиры выходят в 19:00 по московскому времени, практически во все дни, чаще всего это каждый день, кроме воскресенья. И длятся примерно 2-2,5 до 3 часов. Мы разбираем вопросы, которые мне задают зрители в прямом эфире. От подписчиков я принимаю любые вопросы, кроме вопросов, связанных со здоровьем. Но если я успею во время прямого эфира добраться до вашего вопроса, я обязательно разберу и ваш вопрос. А сегодня вот такое видео, о котором давно уже просили, и наконец-то то, о чем так долго говорили большевики, да, наконец-то случилось, я решил записать для вас это видео. Значит, что за тема сегодняшнего видео? Что он думает, чего он хочет, ну и, соответственно, чего он боится в постели. Этот вопрос очень часто интересует женщин, однако во время прямого эфира девушки часто стесняются задавать такой вопрос. Вот, все-таки во всеуслышание выносить свои, скажем так, потаенные желания и потаенные интересы сложно. Поэтому я решил записать для вас это видео. Как мы будем действовать? Я достану 8 карт. Каждый из вас может выбрать себе свой вариант. Один из 4 вариантов. А, Б, С и Д. Первый, второй, третий, либо четвертый. Первая карта укажет на то, что мужчина думает, чего он хотел бы. И вторая карта укажет на то, чего он опасается, либо чего он боится в постели, в чем боится признаться, либо чего боится от вас получить. Ну и, соответственно, вы сможете сделать выводы, как ваш мужчина сейчас относится к тому, что происходит у вас с ним в постели, либо как он хотел бы вас видеть, в какой роли, кем он хотел бы видеть себя, чего он боится, чего опасается, на что рассчитывает и на что надеется. Ну что, давайте смотреть. Итак, 4 варианта. Первая карта для первого варианта — это что мужчина думает, чего бы он хотел. Его осознанные мысли, осознанные желания, стремления. И вторая карта — это то, чего он на самом деле опасается, чего он боится. И скрытые, потаенные мотивы, которые будут двигать его желаниями, его действиями. Карты для второго варианта. Что мужчина думает, чего бы он хотел, на что рассчитывает. Ну и, соответственно, вторая карта, чего боится, что чувствует подсознательно от вас воспринимает и как ощущает свои собственные опасения по поводу вашего поведения. Третий вариант. Что мужчина думает, чего бы он хотел. Ну и, собственно, вторая карта, чего он боится. И четвертый вариант. Первая карта — желание мужчины. Вторая карта — его опасения. Не спешите выбирать свой вариант. Должен быть один из 4 вариантов. Вы выбираете 2 карты. Это либо первый вариант, либо второй, эти 2 карты, третий и четвертый. Внимательно посмотрите на карты, прислушайтесь к своим собственным ощущениям, какой из вариантов вам больше нравится, какой столбик, какие карты больше вас привлекают внутренне.
Не обязательно делать это сознательно, осознанно, скорее в этом вам может больше помочь интуиция. Женщины склонны к тому, чтобы доверять своей интуиции, именно это сейчас от вас и требуется. Если вы чувствуете некое сомнение внутри, не спешите. Можете поставить спокойно видео на паузу, определиться со своим выбором, написать в комментариях: Роман, спасибо за видео, очень рада видеть ваши расклады. И напишите свой вариант выбора. Первый, второй, третий, либо четвертый. После этого я объясню, что значит каждая из карт, и вы услышите свой вариант уже после того, как вы оставили свой комментарий. Можете запускать видео дальше и смотреть свой вариант. Хорошо, ну что ж, начнем. Первый вариант, что он думает, что он хотел бы видеть от вас. Четверка воды. Ну и, собственно, чего он боится, чего опасается пятерка земли. Давайте разберемся, что это за карты. Что мужчина думает, что бы он хотел видеть от вас. Четверка воды — это история о женщине, которая смело заходит в, скажем так, в реку эмоций, в бурлящий поток. Она привыкла к тому, что эмоции — это естественная часть женского сознания, и она их не боится. Мужчина хотел бы, чтобы вы свои эмоции проявляли более бурно. Со своей стороны у него нет желания настолько ясно, отчетливо выражать свои эмоции. Он предпочитает оставаться как бы на берегу, следить за тем, как женщина входит в воду, за тем, как женщина проявляет эмоции. Ну и четверка, карта достаточно сильная, серьезная для того, чтобы женщина смело, активно проявляла свои эмоции. То есть он ждет от вас яркого проявления своих чувств, чтобы это было видно, очевидно, заметно, может быть даже слышно, может быть даже не только вам двоим. Что-то в этом роде. Вот. Третий человек там присутствует, возможно, есть намек на то, что мужчине было бы интересно определенное внимание со стороны окружающих. Не обязательно оно должно быть ярко выражено, но, по крайней мере, временами, я думаю, ему бы хотелось, чтобы это было хотя бы немножко слышно. Хорошо. И чего он боится? Что бы он не хотел от вас получить, что он опасается, если будет выражать свои мысли. То есть не всегда мужчина может рассказать женщине, чего именно ему хочется от женщин, так как он чего-то опасается. По пятерке мы можем понять, что мужчина опасается в этом плане проявления настолько естественных женских эмоций, что это может быть своего рода даже осуждением со стороны окружающих. То есть он понимает, что, возможно, женщине хочется так проявлять себя активно, ярко, не сдерживать себя. Однако она осознанно сдерживает свои эмоции, чтобы не показаться слишком распущенной, слишком вульгарной, слишком желающей физической близости. Судя по этой карте, мужчина боится, что вы будете слишком замкнуты, слишком скованы рамками человеческих взглядов на свое поведение в сексе. Поэтому по этим двум картам я могу сказать, что мужчина, во-первых, хотел бы, чтобы вы вели себя более естественно, более раскованно, и с другой стороны, естественно, разумно, он боится, что вы в этом проявлении будете себя чувствовать неловко, будете зажиматься. Поэтому, судя по этим картам, мужчина о некоторых своих интересах будет стесняться вам говорить, чтобы не спугнуть, скажем так, некое естественное проявление ваших женских эмоций. Вот как-то так. Ну что ж, это был первый вариант. Теперь давайте посмотрим, что там думает, что чувствует, чего опасается мужчина, если вы выбрали второй вариант. Убираем эти карты. Переворачиваем и смотрим по второму варианту, что там мужчина думает. Шут, дурак, глупец, джокер. И вторая карта — семерка воды. Угу. Серьезно. Ну что ж, чего мужчина хотел бы от женщины получить, какого рода внимание и к чему он хотел бы с ней вместе идти, с вами, соответственно, да? Маг — это карта, которая заключает... Шут — это карта, которая заключает в себе огромную силу, огромную
потенциал, внутреннюю энергию, однако она не выплескивается пока в чем-то конкретном. Скорее ему интересно, ему хотелось бы чего-то нового, чего-то необычного, чего-то такого, в чем он является еще пока новичком, дурачком таким, да, как бы неопытным и неловким. То есть это тот самый Иванушка-дурачок, который в начале каждой, ну не каждой, но в начале многих русских сказок является как бы дурачком, да, но по ходу сказки выясняется, что он далеко не дурак, он не глупый, просто он был неопытным, он не знал, как действовать в этой ситуации, однако довольно быстро научился, более того, он справился со всеми заданиями, справился со всеми проблемами и получил царевну в подарок. И в конце концов оказалось, что он не просто Иван-дурак, а какой-то там еще и Иван-царевич. То есть, в принципе, мужчина полон энтузиазма, однако не совсем точно понимает, в какую сторону идти. Поэтому ему хотелось бы, чтобы вы неким образом намекнули ему, что не против попробовать что-то новое, что-то интересное, то, чего у вас еще не было. Вот. Однако, что же его останавливает, если он не выражает свои мысли, чего он боится? Семерка воды. Семерка традиционно связывается с пониманием эмоций, с пониманием большого количества. Вода — это эмоции, соответственно, мы тут видим большое проявление эмоций, таких, которые мужчина порой даже может и не понять. Они могут его напугать своим напором, своим потоком, своим наплывом. Женщина, естественно, чувствует эти эмоции, купается в них. Это для нее нормальный порядок вещей, однако мужчина может в проявлении естественных женских эмоций увидеть нечто пугающее, то, чего он не ожидал увидеть. Причем сам он не может сказать, что именно его пугает в проявлении женских эмоций. Скорее, это потаенный страх столкнуться с чем-то новым. Опять же, мы с вами видим желание чего-то нового, однако не желание сталкиваться с чем-то пугающим. То есть, с одной стороны, ему интересны какие-то новые ощущения в постели, с другой стороны, он боится, что может столкнуться с чем-то настолько серьезным и пугающим с вашей стороны, что, возможно, даже не сможет с этим справиться. Вот. Венера в Скорпионе говорит о том, что мужчина боится чрезмерного проявления женских желаний, что, возможно, это настолько ощущение чего-то нового может настолько вас раскрепостить, что в своих желаниях вы зайдете дальше его, и он не сможет справиться с тем чем-то новым, пугающим, что, возможно, вам станет интересно. Поэтому можно сказать по сочетанию двух этих карт, что и хочется, и колется. То есть мужчине хочется чего-то нового, однако он боится, что в этом вы будете чувствовать себя более свободно, чем он сам. Такое вот интересное сочетание карт. Давайте посмотрим третий вариант, если вы выбрали именно вот этот столбик, эти две карты. Что мужчина хочет, что ему было бы интересно, и, соответственно, чего он боится, чего он опасается. Два старших аркана. Ну что ж, достаточно серьезные как мысли, так и опасения мужчины по поводу того, что происходит у него с вами в постели. Жрица. С одной стороны, говорит карта о том, что мужчине нравится некая загадочность с вашей стороны. Нравится ощущение того, что для него вы открываете что-то потаенное, что-то такое, что не показываете другим людям. Что с одной стороны, вы согласны соблюдать его правила, играть по неким его законам, так скажем, да. С другой стороны, есть что-то потаенное, скрытое, то, что женщина не показывает больше никому, только вам. Свои истинные желания, свою истинную реакцию на ваши действия. Жрица — это карта в первую очередь тайны, таинственности, скажем так, изюминки. Поэтому мужчина, скорее бы, есть ощущение, что мужчина сам до конца не понимает, что он от вас хочет, но, однако, он ищет что-то необычное, что-то волшебное, что-то такое, что вы покажете далеко не каждому. Некой искренности, которая уходит своими корнями до самой глубины женского естества. Скажем так, очень глубокая карта философская. Это значит, что мужчина серьезно заинтересован в том, чтобы вы открылись ему полностью. И чего он боится?
Семерка, старший аркан, также тоже очень серьезное чувство, очень серьезное ощущение. Эти две карты достаточно парные, совпадают в чем-то, так как с одной стороны Луна — это символ реакции на чьи-то действия, с женственной стороны проявления своих собственных желаний. А с другой стороны, Рак — это, собственно, эмоциональное проявление этих же самых женских желаний. Можно рассматривать это так в трактовке именно этой колоды. Однако Рак — это нечто сформированное порой искусственно. Может ощущаться некая наигранность действий. Да? Дело в том, что Луна, как и символ Рака, он связано с пониманием того, что вас чуть-чуть обманывают. Не то чтобы всерьез, не то чтобы из желания как-то, скажем так, обмануть его и воспользоваться, скорее заигрывая и не показывая своих истинных чувств. То есть мужчина чувствует, что женщина все равно полностью никогда не может быть открытой. Женщина действует так, как от нее того ждет мужчина. То есть это реакционные карты. То есть вы сначала должны женщину сподвигнуть к тому, чтобы она показала свое истинное желание, а потом уже женщина включает свою реакцию, так скажем. По этой карте мужчина боится, что проявление женских чувств будет несколько наигранным, как бы кинематографичным. Да? Женщина играет якобы некую роль, как в кино, то есть что-то неестественное. Мужчина не хотел бы неестественных реакций, то есть ему хотелось бы ваших честных, естественных чувств, а не тех, которые именно вы от нее ждете. Поэтому, если вы видите, что мужчина ждет от вас чего-то загадочного и таинственного, попытайтесь у него узнать, что именно ему было бы интересно. И постарайтесь дать ему понять, что это и вам тоже интересно на самом деле. А не просто угодить ему, не просто сыграть ту роль, на которую он рассчитывает. Он не хочет, чтобы вы играли роль. Он боится, что вы будете играть роль. Он боится, что вы будете неестественны. Скажем так. Вот, хорошо. Это был третий вариант. Ну и четвертый вариант нашего сегодняшнего расклада. Что мужчина хотел бы видеть и чего он опасается. Ну что ж, по тройке огня мы можем понять, что мужчине не хватает страсти с вашей стороны. Он хотел бы естественного проявления ваших действенных желаний в ту же секунду, как только вы их осознаете. То есть ему интересна некая спонтанность, ему интересно, скажем так, когда вы свои чувства проявляете внезапно, неожиданно для него, порой даже в каких-то не совсем стандартных ситуациях. Солнце в знаке Овна значит, что как только вам в голову приходит некая мысль, некое желание, некая страсть, скажем так, ему бы хотелось, чтобы вы тут же, как умеют это Овны, немедленно, сразу же ярко, агрессивно реагировали. То есть, если вам что-то захочется, нужно от мужчины брать это, даже если это для него неожиданно. Скорее, для него именно в этом и будет весь интерес. Самое главное тут по Солнцу и по Овну не пережечь это желание, не проявить его слишком серьезно, слишком активно, слишком в неудачный момент. Если вы будете видеть, что мужчине интересно проявление ваших желаний именно в этот момент, да, однако ситуация все-таки недостаточно спокойная для того, чтобы он мог этим насладиться внезапным вашим порывом, постарайтесь сдержать себя в руках, чтобы не попасть в неловкую ситуацию, чтобы не спугнуть мужчину, скажем так. И чего он может бояться в проявлении этих ваших эмоций? 16-й старший аркан, башня, это определенное понимание привычности, стандартности, некой системы, выстроенной давно и стоящей достаточно крепко. Скорее я могу сказать по этой карте, что мужчина опасается, что ваши желания уже сформировались, закрепились, зацементировались, стали, скажем так, догмами, что вы просто следуете этим догмам. Вот мы привыкли так, значит будем делать так. И ничего нового, необычного я тебе показывать не буду от того, что я как привыкла, вот раз в воскресенье, грубо говоря, в церковь ходить, да, либо некие законы, связанные с пониманием того, как на самом деле надо делать правильно.
Эта карта скорее отрицает естественное проявление желания женщины и загоняет ее в некоторые рамки догмы. Вот он бы не хотел, чтобы вы к чему-то привыкали. Он бы хотел, чтобы у вас все время внутри все бурлило, кипело и выплескивалось наружу в неожиданных местах, так чтобы вы сами показывали свою страсть. Как-то так. Вот этого он боится, что вы будете зажаты этими рамками, стереотипами и привычками. Вот. Ну вот, как-то так, девушки. Ну что ж, остается вам пожелать удачи с вашими мужчинами. Справляйтесь, разбирайтесь, что там и как. Ну и, соответственно, всех призываю подписываться на мой канал. Такие видео, я думаю, станут выходить постоянно. Ну и должен добавить, что если вам интересна моя манера работы, моя манера гадания, заходите каждый вечер в 19:00 по Москве на эфир, задавайте свои вопросы. Я смогу прямо в прямом эфире ответить на ваши вопросы. Ну и, соответственно, жду от вас лайка, комментария. Я думаю, что вы сами знаете, что нужно делать на YouTube. Ну что ж, буду рад вас всех видеть на следующих эфирах. До встречи!